Готовьтесь к оружию! Цельс! Пли! Судья, сдавайся! Не то двор, сам ты здесь сгоришь! Пли! Кру! Цельс! Пли! Не узнаю поляка. Стреляешь хорошо, а прячешься, однако. Когда не трусишь ты, в бой выходи. От палки до пушки, не то все. Мое же... Ответить должен ты, майор, за оплеуху и отомстить за свой позор. Я выйти не могу, не приступив закона. На мне ответственность за целость батальона. Пошел бы за меня. А впрочем... Можно тоже поручика послать из тех, кто помоложе. Прощение прошу, дорогого пана. Майора вызвал пан, я вызвал капитана. Он в замке натворил моем немало безобразий. Не в вашем, пана, в нашем. Он первый из злодеев. А я Рыкова узнал, перевязал хоккеев. Я проучу его, как проучил жестоко разбойников лихих вблизи Бербанте Рокко. Пробьешь в груди его отверстие пошире, получишь от меня за труд рубля 4. Капитан, не запятнаешь ты оружие пардоном, дав мужество пример и выказав отвагу, но битву проиграв, отдать ты должен шпагу. Никто не посягнет на жизнь и честь Маспана. Я пленником своим считаю капитана. Собратья ляхи, без пушки были мы не кстати. Наказывал Суворов без пушек не ходить на ляхов. Знал ваш норов.